Я читал много книг, но тебя я прочесть не смог. Я писал много строк, но тебя написать нельзя. Просто ты каждый раз появлялась под эпилог, независимой тенью сквозь строчки мои скользя. Я чертил на стене путь от комнаты до тебя. Рисовал твои руки на желтых страницах книг и ужасно боялся нечаянно потерять эту хрупкую связь, возникающую на миг. Снова, выучив буквы, я тщетно слагал слова. Получалось лишь имя, звучащее как табу. Видно, формулу счастья случайно настиг провал, ибо счастье мое помещалось в цепочке букв. Я любил тебя? Боже, конечно же, я любил. Но не так, как народ любит музыку и вино. Если я был ранением, ты была белый бинт между жизнью и смертью, связующее звено. И от этой любви можно было сойти с ума, от себя самого навсегда совершить побег. И я дал себе слово за месяц создать роман, где не будет ни строчки, написанной о тебе. Я творил день за днем, я писал обо всем подряд. Мой роман превращался в бессмертную ленту слов. И так прошло 40 дней. И однажды под вечер я окончательно понял, роман наконец готов. Но когда я открыл его, сделав глубокий вдох, залегла сеть морщин в уголках потемневших глаз. Ведь на каждой странице, исписанной от и до, было имя твое, повторенное сотни раз.